Привет! Уже прошел первый весенний месяц, а ощущение весны появилось только сейчас, потому что этот прошедший месяц весенним не назовешь. Для меня весна – это время, в которое снова после долгой зимы появляется желание жить. А зимой чаще всего настроения нет, ведь небо постоянно серое, а солнце выглядывает редко. А с приходом весны у меня появляются силы, энергия, вдохновение. На улице становится тепло и увеличивается время светового дня. Но, конечно, не все так радужно, давайте немного окунемся в реальность. Весна в России, к сожалению, выглядит вот так. Ладно, давайте не будем портить себе настроение и вернемся к теме. Помимо всего вышеперечисленного, весной еще, как правило, хочется каких-то изменений. Чаще всего это касается изменений во внешности. Кто-то, например, обновляет свой внешний вид, меняет стиль, перекрашивается и делает новую стрижку. Я, например, совсем недавно сделала коррекцию и окрашивание бровей. Делала я это, кстати, впервые в жизни. Еще мне мама подровняла кончики волос, теперь волосы у меня стали короче. Но это, конечно, все внешние изменения. Теперь давайте поговорим про внутренние изменения и внутреннее состояние. В принципе, этой зимой я чувствовала себя нормально, но все же мне постоянно чего-то не хватало. На самом деле мне не хватало моей привычной рутины, которую я всегда стараюсь соблюдать. Если вы сейчас зайдете на мой канал и нажмете на любое видео с названием «Мое утро», то вы увидите одни и те же повторяющиеся действия, которые я совершаю по утрам. В основном моя рутина состоит из ежедневных тренировок, пробежек, чтения, прогулок и разных утренних ритуалов. Это все является частью моей жизни, и только так я чувствую себя, так сказать, полноценным человеком. Но когда мой план и, в частности, моя рутина начинает нарушаться, то я чувствую себя не очень. Потому что, когда я все соблюдаю, я чувствую контроль над своей жизнью, а когда у меня просто нету времени для того, чтобы все это делать, то мне кажется, что мною кто-то управляет. Ну ладно, это я уже, конечно, преувеличиваю. На самом деле я просто не знала, какое сделать вступление под это видео. Получился вот такой вот непонятный набор слов. Итак, что же я перестала делать зимой? Если говорить честно, то зимой я действительно перестала заниматься спортом, потому что постоянно не хватало времени и сил, было очень много домашки. Также я очень мало гуляла, но здесь причина довольно-таки банальная, просто на улице очень холодно и как бы желания гулять совсем нет. Также зимой я мало читала, хотя нет, я не читала вообще. Ну и самое ужасное, я перестала высыпаться. Как вы уже поняли, я хочу начать что-то менять в своей жизни. И начинаю я это делать прямо сейчас.
ребят, я уже нахожусь в школе, сейчас идет первый урок, и я, как обычно, приехала к первому уроку, а у меня уроки начинаются со второго. Сегодня у меня офигенное настроение, потому что сейчас прекрасная погода, на улице светит солнце, а мое настроение очень зависит от погоды. А еще я себя хорошо чувствую, потому что я начала высыпаться, я начала раньше ложиться спать, и теперь я чувствую себя человеком. Вчера, например, я легла в 10, это просто... Обычно я ложусь там, не знаю, в 12. Мало того, что я легла рано спать, но так я еще успела сделать все дела, которые запланировала вчера на вечер. Вчера я пришла после школы, сначала я где-то часа 2 читала книгу, которую нам задали в школе, Платонов котлован, кому интересно. Потом я прорешивала задания по информатике, готовилась к контрольной, смотрела разборы 26-го задания из ЕГЭ. Потом я что-то еще делала, но я уже не помню, что. И, кстати, вот как только я начала высыпаться, у меня сразу же уменьшилось количество прыщей, наконец-то. Короче, секрет красоты и хорошего самочувствия — это сон. Ну и, конечно, еще хорошая погода. Я не знаю, заметили вы или нет, скорее всего, заметили. Этот влог я снимаю на свой новый iPhone 11. Скорее всего, этот влог я буду снимать 2 дня, сегодня во вторник и в пятницу. Почему я не могу снимать в среду или в четверг? Потому что в среду и четверг у меня очень загруженные дни, у меня очень много уроков, и я думаю, что я просто не успею даже взять в руки телефон, чтобы записать какое-то видео, что-то сказать. Сегодня вечером после школы я буду готовиться к ЕГЭ, как обычно. Я уже с прошлой недели начала прям приходить домой и сразу делать какие-то задания, там учиться, готовиться к ЕГЭ. Хотя обычно я приходила и залипала на 2 часа в телефоне. Так, ладно, сейчас я поднимусь на 4-й этаж и буду ждать начала урока. Как видите, я снова нахожусь в той же раздевалке, в которой снимала в прошлом влоге. Можно? У нас в школе есть один очень богатый мальчик, который дружит только с теми, у кого есть iPhone. Ты будешь со мной дружить? У меня теперь есть iPhone 11. Вот теперь буду. Короче, он узнал, что уже вышел 13-й iPhone, и он сказал, что больше не будет со мной дружить. Вообще-то уже вышел 14-й, просто он недоступен для территории России, то есть для нищебродов. Поэтому как бы это, если завтра у тебя не будет 14-го айфона, то завтра можешь со мной, ко мне вообще не здороваться. Понятно? Вот так вот. Сейчас будет физра, на которую я не пойду. Я тоже. А Даша пойдет. Даша пойдет. Я, короче, научилась вставать на руки. Сейчас я покажу. У нас в школе есть вот такой танцевальный зал. Здесь обычно занимаются танцоры, гимнасты. Вот, за нами там следят какие-то девочки, подглядывают за нами. Мы сюда просто пришли, потому что здесь работает кондиционер, здесь прохладно. И еще я хотела встать на руки и сделать колесо. У меня уже закончились уроки, и я уже приехала домой, и я решила выйти на улицу и немножко погулять, пока хорошая погода. Итак, я уже пришла домой. После прогулки, придя домой, я провела себе тренировку. Тренировка у меня была небольшая. Первое упражнение, которое я делала, называется колени-локти. Я делала это упражнение 1 минуту по 3 подхода. Следующее упражнение, которое я делала, это прыжки. Всего я сделала это упражнение 100 раз.
Потом я сделала 25 бёрпи. И в конце тренировки я качала ноги, пресс и руки. Конечно, с непривычки мне было очень тяжело, но зато после самой тренировки у меня очень поднялось настроение. Сегодня пятница, я уже пришла домой со школы, время 14:40. Сегодня я освободилась достаточно рано, потому что у меня было всего лишь 6 уроков, и поэтому в это время я уже дома. На улице просто офигенная погода, светит солнце, очень тепло, хочется уже ходить без шапки, в какой-нибудь легкой куртке, но сейчас я считаю, что все-таки есть риск заболеть, если выйти на улицу очень легко, потому что ветер все равно присутствует. Может показаться, что тепло, но это обманчивая погода, поэтому лучше сейчас не раздеваться. И сейчас я пойду немножечко прогуляюсь. После прогулки я буду заниматься спортом. Итак, сейчас я буду решать вариант ЕГЭ по русскому языку. Я решила ЕГЭшный вариант по русскому и сейчас буду решать ЕГЭ по математике. И на этом мой влог подходит к концу. В конце хочется сказать, что сейчас моя самая главная цель – это готовиться к ЕГЭ. Но пока что на этом все. Я с вами, как всегда, не прощаюсь. Встретимся в следующем видео.